Готово? Включай. Укол. Да, конечно. Вот. Готово? Включай. Стоп. Вот. Готово? Включай. Стоп. Направо. Готово? Сейчас до 4, до 1-4. Спасибо. До 2-4. Вот. Готово? Начали. Укол направо. Вот. Готово? Чай. Стоп. Вот. Готово? Начали. Стоп. Укол. Вот. Готово? Включай.
Бой. Бой. Готов. Чай. Бой. Готов. Чай. Стоп. Бой. Готов. Чай. Вот, вот, туда. Готов. Чай. Бой. Готов. Начал. Стоп. Алло. Бой. Готов. Чай.
Начал. Попробуй ложный вниз. Да. Готов. Чай. Бой. Готов. Начал. Стоп. Голова. Бой. Готов. Чай. Стоп. Налево. Бой. Готов. Начал. Ой, молодец! Молодец. Бой. Готов. Чай. Стоп. Налево. Готов. Чай. Стоп. Голова. Бой. Готов. Чай. Стоп. Бой. Готов. Чай. Стоп. Хорошо. Дубль. Один пол. Дед, назад уходи. Бой. Готов. Чай. Стоп. Выигрывается. Со счетом 15-13 победу в первом полуфинале одерживает Виолетта Храпина, Самарская область. Для участия во втором полуфинале на помост приглашается Любовь Шутова, Новосибирск.